симпатичный. Ты подойди поближе, присядь со мною рядом. Гейская козлина. Какой приятный молодой человек и в то же время балагур. Ты специально заманил меня сюда. И без футболки. Специально. Куда ты дел мою футболку? Я вкушаю ее аромат. Такой насыщенный. Секси Калин, ты подготовил стих? Да, конечно, всю ночь учил. Ого. У тебя весною линька, с доберманами ты дружишь, носик твой холодный, мокрый, ты любого мнямку вскружишь, будоражишь мне сознание, мой коллайдер ты включаешь. У меня красавцы мания, ты об этом, Роме, знаешь. Несусветная гомосня. Ерунды. Водоросли ненормальные. У меня есть вопрос к тебе, Эдвард, голубой парень. Это ты каждое утро шлешь мне букет цветов? Цветы — это мой знак внимания к тебе, Роми. Тогда на школьном дворе я почувствовал прилив чувств к тебе и к твоему изящному телу. Да, а тебя не тревожит тот факт, что я не гомосек? Лёша тоже. Говорил, что он не гомосек, пока не попробовал вкус моих губ. Пошел вон, гомозавр. Пора поставить точку над... Роми, красавчик, ты выйдешь за меня? Но что тут думать, я не понимаю! Ты только представь нашу свадьбу. Я уже кольца купил. Дай, скажи нам, мать вашу. Роми, я прошу тебя, сделай меня официально счастливым. Роми, ты выйдешь за меня? Да не становись ты вулканом желаний с мягкими лапками. Белла, я все тот же Роми красавчик. Просто немного прилежный и отзывчивый. Музыкальный мальчиш. Я капелька рафинадного дождя в этом сером мире. Трогательный недотрога. Эдвард так же начинал. В приюте для далматинцев Роми нет с бродячими волкодавами. Его не видели. Может, он в гей-клубе? Туда без косметички не пускают. Киборг-убийца. Рама типа Дэ.